стоїть.
я сижу, що це не понравилось. Я мені що з цього боявся поїхати. Я в смысле того, що винести. Добивайся свою. Це вже пішов подивитися.
може той. Значение тянет на это. Это у нас?
Окей. Хай поїжджайте. Я загітаю. Загітаю. Відкривається?
важные процессы происходят, а ты опять легкомысленный. А под закуску можно бутерброд? Бутерброд или есть сосиски? Что? Бутерброд или сосиски? Да нет, хлеб, она сама покажет себя, сама А кто лазил ко мне? А, ты взяла это? Кто ты? Не застегнула. Да. А я испугался, что ты туда лазил. Ой, по-моему, Винница, да? Еще рано. Да, это Винница. Опять не помню. Ой, Всем вот. привет от мамы. Ну так что ж ты только что взяла и Ну все, сейчас запекется, запечется. Мама, всем привет. Саша, ну вот объясни. Почему нельзя без приключений хотя бы Конечно, будет шипеть.